первый матч с коллегами по чемпионату СК днепр провел на выезде. Да-да, в Турции также работает эта тема, но понятное дело с определенной долей условностей. Отель, где расположена команда Сергея Шищенко, очень хотел в межсезонье заработать и соответственно в сжатые сроки соорудил два футбольных поля. Одно из них и распечатали представители первой украинской лиги, долго обнимаясь друг с другом до стартового свистка. В Николаеве приживаются сразу три игрока, еще недавно выступающие за Днепр-1 – Билык, Войцеховский и Киреев. Как вы эти ребята приживаются, не приживаются в команде? Ну, естественно, приживаются. Я думаю, требования у нас совпадают. То, что требовали в Днепре, то, что требуем сейчас. У нас очень взгляды похожи с Димой Михаленко. Вот. Ребята приживаются. Сейчас, все, знаете, сейчас такой переходной период у нас. Новые требования вообще по сравнению с тем, что были. Поэтому ребята двигаются вперед постепенно, шагами, по чуть-чуть, по чуть-чуть, но -чуть, мы движемся в правильном направлении. И я очень рад, что ребята нормально вписались в коллектив. Поэтому я надеюсь все-таки все равно, что их игра улучшится, и они будут показывать лучшую игру более качественную, качественную игру, ту, которую мы хотим от них видеть в дальнейшем. А пока в первом матче Дмитрий Михаленко выпустил на поле состав, приближенный к основной его версии. Так что и ход поединка, пожалуй, смело можно считать закономерным. С той лишь разницей, что в первом тайме Николаевцы смотрелись более сбалансированно, не особо позволяя разгуляться оппонентам из Днепра. Хочу отметить, наверное, то, что наш футбол, он более техничный, он не, ну, не силовой, хотя... Команда сегодня нас в первом тайме очень хорошо прессинговала. Я от этой игры, вот и что смотрел, и что вышел на поле, получил как бы, удовольствие. Не так, как в предыдущей игру, где один Сумбур бьет по ногам. Тут и команда давала играть, и сами играли. Гол пришел, едва ли не в первой, по-настоящему острой атаке. 31 минута. Кулиш принимает мяч штрафной, пробил. Однако сейф голкипера не спас корабелов. Игорь Загальский оказался в нужное время в нужном месте. 0-1. У нас уже с тобой традиция, ты когда забиваешь, обычно обязательно кому-то передаешь привет. К кому на этот раз от автора гола привет в Днепр? Или не в Днепр? Да домой всем, жене, детям, родителям. Всем болельщикам. Конечно, все болельщики ждут наше начало сезона, и мы ждем, чтобы их порадовать. Я надеюсь, что главное, что было в сезоне – голы, победы. Ну а пока до перерыва николаевцы попытались восстановить статус-кво. Но тут Юрчук выиграл дуэль Ураченко, на что днепровцы ответили комбинацией Когут-Загальский. Падение Игоря в штрафной впечатление на арбитра не произвело. Всегда, мне кажется, приятнее играть с нашими ребятами. С Украины, чем с какими-то зарубежными клубами. Приятно, что игры проходят без грубости. В пределах правил, в принципе, без ругани потому что на сборах накапливается усталость, а так все нормально. Дебют с второго тайма прошел под полным игровым преимуществом команды Михаленко. Днепр-1 просто вдавливает полностью сменивший состав Николаев, но Назаренко дважды подряд не смог подобрать ключик к воротам Старченко. Прикладывался к сфере и кузы, Мяч разминулся с девяткой ворот. Днепр нагнетал и не забивал. В этом эпизоде свой шанс упускает Кулиш. Как нужно решать вопрос, показал Алексей Чичиков, едва выйдя на замену, эффектно решив ситуацию в свою пользу. 0-2. Выход и сразу гол. Давно не забивал. Наверняка эмоции все-таки переполняют. Какие-то хорошие нотки на сборах присутствуют. Не, ну рад, что вышел, рад, что забил, старался, конечно, все получилось, мог и еще забить. Но ничего страшного, работаем над этим дальше. Мы услышали вот после того, как забил гол, там Валерий Васильевич Городов что-то сказал, что типа выходи, я знал, что так и будет, или ну, какой-то такой момент. Леха, я говорил заходить, Леха. Какие у вас там фишки с города? Получилось, когда выходил на поле. Э, спрашивал, можно, а он говорит: давай, выходи. Ну, и так и получилось. Когда забил, он говорил: я же тебе говорил, выходи. Вот и, можно, вышел. Да, вот и вышел. На последних секундах, практически под финальную трель, выход один на один, что там не получилось? Растерялся или не ожидал, что мяч попадет? Назаренко увидел мои открывания, как-то синхронно сработали. Получилось хорошо, принял, достал мяч. Ну, наверное, не поверил сейчас. Чуть нам было правее кинуть мяч от вратаря, а я так, не сильно, и вратарь успел перехватить. На том и разошлись. Уверенная победа Днепра в первой части контрольного противостояния. Образно говоря, нам показалось, что первый тайм вы как бы убаюковали соперника, да? а первые 20 минут во втором, ну просто накрыли полотенцем и начали бить, но ну, соответственно ну, это и дало результат. Нет, мы не убаюкивали, противник прессинговал нас мы хотели выходить за счет передачи потом мне кажется нужно было раньше ребятам самим принимать решение что высокая линия обороны у противника и забрасывать это стало получаться уже минутик 20 первого тайма первые же минуты противник хорошо насдерживал минут 10 мы вообще центр поля не переходили ну мне кажется при таком прессинге это абсолютно нормально то что нам было тяжело. Очень хороший первый тайм получился, очень классный и по игровым моментам, и по качеству. Я думаю, наверное, больше по качеству лучше с нашей стороны, а второй тайм уже, уже больше преимущества было у Днепра, и подавляющее преимущество было у Днепра второй тайм. Мы играли разными составами чуть-чуть, да, такими смешанными. То есть для нас информативный спарринг очень хороший. Очень качественный, потому что тяжело сейчас найти качественный спарринг. И играли с лидером первой лиги, поэтому я очень спаррингом доволен, отношением ребят доволен. Все получилось хорошо, классно. Мы только строим команду заново, и требования другие стали. И поэтому я очень рад, что ребята показали то, что я хочу от них видеть опять же, акцентирую внимание, лучше, конечно, вышел у нас первый тайм, чем второй. Мне тоже первый тайм понравился, отличный темп, отличный прессинг со стороны противника. Мы пытались выходить, позволили создать несколько моментов противнику. Со своей же стороны, в принципе, нормально и сдерживали, и контролировали темп. Мне кажется, очень хорошая игра, динамичная, с моментами, поэтому мы довольны. Нужно, мне кажется, посмотреть, более детально понять. А если по горячим следам понравилось движение, понравились некоторые вза взаимодействия, которые были, вот нужно, мне кажется, быть более надежным в обороне и не позволять ну, довольно много моментов в первом тайме позволить противнику. Поэтому нужно разобраться, готовиться дальше к играм и работать, работать еще. Так вот то, что работы еще предостаточно, показала вторая встреча уже на привычном газоне спорткомплекса отеля «Сиде Стар», куда на этот раз уже в качестве гостей и прибыл футбольный клуб «Николаев». Стартовый состав номинальных хозяев удивил больше не ротацией, а расстановкой. Хотя чему удивляться на сборах. Сборы и есть время для экспериментов. Днепр вышел без чистого форварда, к тому же Шаповал поднялся по бровке поля чуть выше в линию атаки. Забегая вперед отметим, что это решение выглядело весьма интересным. Днепр традиционно много атаковал флангами, привычно активничал Хучбаров и непривычно остро действовал по позиции Шаповал. Опасных передач много, но адресат зачастую запаздывал. Беляеву в нападении играть пришлось чистого листа. Действительно, без нападающих сегодня вышли, хотим завтра попробовать немного в другом сочетании расстановку, чем мы играли до этого, поэтому пришлось сегодня пойти на такие изменения. Скорее всего, это опять же на чемпионат Туркмении. Многих ребят бережете, Шаповал играл в группе атаки и довольно-таки резко и продуктивно, как нам показалось. Как вам вот эти эксперименты с составом, с позициями? Беляев впереди, ну, пока, наверное, все-таки не очень у него получалось. Ну, Влад понравился, Беляев тоже первый тайм хорошо провел игру и вообще и второй тайм старался, я не могу мы не можем критиковать его, поэтому довольны и Влада дебютом в атакующей линии, нам нужно понимать все его возможности. В первом тайме запомнился и Панасенко. В этом эпизоде Сергей приложился с дальней дистанции, не попал. А вот тут уже попал, но по ногам соперника. На вес мяч уходит в сторону от каркаса ворот. Очередная фланговая атака. Передача Бровченко на Беляева. Кипер первый на мяче. Ну а дальше пришел гол. Затяжная атака Корабелов. Выстрел. Мяч в сетке. 0-1. Днепр продолжал гнуть свою линию. Дуэт Беляев-Шаповал терзал, раскачивал и не забивал. Наверное, надо было бить в некоторых моментах поворотом. Я надеялся на партнера, отдавал. Не знаю. Ну, не успевали. Передач было много, и передачи довольно-таки острые. Показалось, что все-таки нет вот там, вот, в том месте того человека, который замыкает. Это еще не наигрались? Или все-таки вот эти эксперименты с составом, они дают вот эту несыгранность? Ну, у нас мы играли особо без нападающего. Мы играли из оттянутого форварда, как бы белый закрывал эту позицию. Я думаю, если бы был бы Кулиш или Чичиков, я думаю, мы бы забивали гол. Далее Александр Беляев пробивал самостоятельно. Рикошет и вновь мимо цели. А вот тут хорошая комбинация. Не пройти. Забеги, прорывы, передачи и ток тот же. Подавляющее преимущество без результативных завершений. Под занавес первого тайма корабелы едва не увеличили разрыв после того, как Днепр наварил во вратарской, однако отбились. Завершалась вторая 45 минутка двумя выпадами Шаповала. В первом действовал сам, во втором вновь искал форварда. Не нашел. Как тебе на не совсем привычной позиции игралось? И мы заметили, что был все-таки нерв. С чем это связано? Ну, особо для меня это не новая позиция. Я играл уже левого хала. Знаю более-менее, как надо действовать. Не знаю, насколько получилось. Это виднее Станиславича и тренерскому штабу. Ну, думаю, первый тайм и полностью переиграли соперника. Не по счету, конечно, но по игре как минимум точно. Вторую 45-минутку активно начинают гости. Прессинг, отбор, удар. Мимо. Пролетевший в ответной атаке вдоль кромки Хучбаров едва не нашел передачи Беляева. Дальше уже сам Камиль завершал атаку партнеров, но тут на пути распластался защитник: Не забиваешь ты, забивают тебе. Ошибка в защите, и Вайцеховский наказывает бывших партнеров по команде скромно и сдержанно отметив свой успех в матче. На новичков в Николаеве особые надежды. Действия Влада пришлись по душе главному тренеру. Но вы знаете, я всегда хочу от футболистов, чтобы они каждую игру играли еще лучше, поэтому. Требую от них, чтобы они их с каждой игрой прибавляли и действовали все лучше и лучше в каждой игре. Поэтому и Войцеховский не исключение. Я хочу, чтобы он выглядел еще лучше, чем сейчас. Мне особо радовался. Это все-таки дань уважения к друзьям, к партнерам, бывшим по команде. Очень приятно сыграть против друзей, против товарищей. Вместе играли, ну, я думаю, достаточно долго. Очень приятно, что забил. И, не знаю, очень рад был встретиться со всеми с тренерами и с друзьями. Запомнился своей настырностью в этом моменте Панасенко. Сергей отобрал, пробил, но, увы, не попал. Побежал крутить позвонки корабелом Беляев. Похоже, на выверенный выстрел у Александра банально не хватило заряда. Дежурный прорыв Хучбарова прерывается фолом, но стандарт у Панасенко получился слишком простым. Впрочем, тем же ответили и гости, запустив Круглова над перекладиной ворот. Матч завершался в обоюдных атаках, но больше голов в игре забито не было. Николаев берет реванш за первое поражение. Тренерским штабам предстоит много времени для разбора полетов и оценки действий своих пилотов. Понятно, мы не можем быть довольны после поражения 2-0. Есть много вопросов в организации обороны. Если с атакой правильно вы подметили, было много игроков из Академии. Вот, в организации обороны, в организации выхода из обороны сегодня были проблемы. Поэтому особой радости нет. Но вы обещали нам два дня назад, что будет немножко другая игра. Так оно и получилось. Отдали Днепрянам, скажем так, должок. Ну, понятно, сборы, эксперименты. Давайте рассуждать о сегодняшнем матче. Что поменяли? Насколько вам понравилась игра команды? Ну, поменяли, наверное, больший состав поменяли, потому что мы так и у нас была договорена, что мы сыграем а не сильными составами, поэтому использовали молодежь, как и мы, так и Днепр использовал такие смешанные составы. Молодежь и опыт был. Посмотрели молодежь в деле, потому что они на таком уровне не играли, поэтому нам, нам, нам было интересно увидеть их возможности и оценить, насколько они способны конкурировать с ребятами, которые более старше. Хороший спарринг получился, очень интенсивный, очень насыщенный моментами и борьба была, все было в этой игре, поэтому я очень доволен как и первым спаррингом, так и вторым. То есть он, он пойдет нам только на пользу. Сборы как раз время для того, чтобы э, узнать что-то новое или наиграть что-то новое в команде, поэтому ну, здесь это нормально идет процесс на сборе, эксперименты, попытка привнести что-то новое в команду. Поэтому все нормально. Завтра игра более привычным составом, поэтому многих людей действительно поберегли. Вроде бы у нас много, но на самом деле есть некоторые позиции, где у нас дефицит. Что не говорите, а Турция все-таки страна не только контрастов, но и поразительного сумбура и непрофессионализма. Причем не только местных манагеров, но и тех, кто на местах курирует орг-вопросы контрольных матчей. Подбирая спарринг партнеров, люди нередко выдают одну команду за другую, забывают про судей, путают македонский чемпионат с боснийским, одним словом, бяки. Еще в начале вторых сборов Скадне Парадин был проинформирован о матче с туркменским вице-чемпионом ФК Ахал, но уже по прибытию на место соперник оказался совершенно иным, футбольный клуб Алтын, действующий многократный чемпион Туркменистана, обладатель кубков страны и прошлогодний финалист азиатского аналога Лиги Европы Кубка АфК. Это, конечно, добавляет матчу скилла, но факт остается фактом. Если для организаторов Ахал и Алтын это одно и то же, то... Это уже говорит о многом. Впрочем, и это еще не все. Сам матч оказался под угрозой срыва, потому как поля, на которых предстояло сыграть, мягко говоря, оказались не готовы даже к матчам такого уровня. Одно дело тренироваться, другое полноценный матч. Играть на грунте в Турции это не просто неоправданный риск это уже перебор по всем статьям. И все же поединок был проведен. Пойдя навстречу туркменам, команды прибыли в отель, где распортировались номинальные хозяева, и после небольшого совещания решение было принято. Газон более-менее в наличии, выходим, играем. Как такового сопротивления Гранд Туркменского чемпионата Днепрянам не оказал и, как говорится, поплыл уже на третьей минуте. Загальский подал угловой, Кулиш на ближнее выиграл борьбу и продлил вдоль ленточки, где Когут спокойно распечатал ворота соперника 0-1. Спустя 5 минут запомнился выстрел Кузыка. Голкипер потащил мяч из нижней шестерки. Далее выходил на ударную позицию Назаренко. Однако Александру пришлось уходить не только от соперника, но и ловить отскок мяча от кочки. Как следует не поймал. После экватора первого тайма гости удвоили счет в матче. Это реактивный Кузык прошили из тел вдоль бровки. Ну а Назаренко ныряя в песок вносит и себя и мяч в сетку ворот. 0-2. Пожалуй, лишь на 33-й минуте в дело по-настоящему вступил Юрчук. Все остальное время первого тайма группа атаки боролась больше с качеством газона, а оборона Днепра просто-таки съедала своих соперников с потрохами. Да, не каждый день играем с такими командами. Соперник хороший, но мы их переиграли. В первом тайме мы очень активно играли. И го забил, Кузьмич бежал, пробил, и я как на добивание там влетел в сетку, зацепился Человек-паук. Человек в дебюте второго тайма туркмены еще раз попытались укусить Юрчука. Валерий отбился. Ну а далее в игре вновь был только Днепр. Падал штрафной кузык, но тут по Станиславскому судья не поверил. Туркмены в первом тайме сдерживались, били по ногам, там ничего нет. А во втором тайме мы видели, что они уже ну, крупный счет, а их разлились, не устраивало, и они начали нас гасить. Далее филигранно закручивал в дальнюю стойку Шаповал. Пристреливался с линии вратарской Батагов, и если тут вратарь сыграл надежно, то спустя пять минут Арсений, к слову, играя в бутсах вратаря Виктора Бабичина, элегантно плюнул на неудобной для голкипера высоте 0-3. Мы знаем, что все футболисты, они люди забубонные. Сегодня Батага выиграл в бутсах Хавити Бабичина. Будет ли указание тренера, чтобы парень и дальше на счастье или на фарт играл в его бутсах? Да, можем и перчатки Вити надать, дать, если все так будет продолжаться так, такой рост, то чего нет. Тут вопрос, мне кажется, удобства, просто может свои порвались. Что и говорить, игра юного полузащитника пришлась по вкусу главному тренеру Днепра. Батагов между сборами успел побывать со сборной в Израиле и вновь вернуться в расположение команды. Можно ли сказать, что на него уже серьезно рассчитывают в штабе СК Да, так и есть. Это мы были инициаторами того, чтобы он ехал на второй сбор, чтобы он с Израиля сразу прилетел к нам. У нас, кроме Сергея Кравченко, именно позицию... Нижнего опорного э, так хорошо э, ин, никто не интерпретирует, как Арсен, поэтому нам э, ну, нужен человек на эту позицию, и он действительно справляется, очень э, хорошо понимает игру, хорошо э, позиционно играет, поэтому на него больш, э, большие ставки. В целом, на матче с туркменами пора ставить точку. Днепр выглядел просто-таки на две головы сильнее своих визави, что и привело к уверенной победе и прекрасному настроению после матча. Как вам соперник, как вам игра вашей команды? Потому что после последнего матча обещали, что будет интересно. Так оно и вышло. Ну, да, действительно интересная игра. Пускай поле было нестандартное, но команда хорошая, техничная. Мне кажется, мы провели игру тоже на хорошем уровне. Порадовало и качество, порадовало и молодежь. Тоже Арсен Батага в отличную игру провел. Дело не в забитом мяче, а в самом э, качестве игры. Ну и вообще, мне кажется, с нашей стороны было хорошее качество, были моменты, э, не особо много позволили противнику, так что качеством довольны, довольны, что все закончилось без травм, потому что на э, том поле, на котором должны были играть, ну действительно было опасно играть, поле было не очень хорошего качества.